на 3 метра вниз. Концепция нашего комплекса сочетает прагматизм и глину. В будущем мы планируем сделать сеть низоток низина сети. Вопросы? Пока все понятно. Ну что, это... Как? Давайте, знаете что? Что? Договор можно посмотреть? Договор посмотреть нельзя, он у нас устный. Можно послушать. Итак, договор Так. между Юриком и комплексом Ривер Гондол Тауэр. Согласны? Не знаю, подумать. Нет, но если остались вопросы, я могу застройщика позвать. Не надо. Все, договорились, согласен. Если сомневаетесь, то я совсем забыл. Я могу вам показать наш промо-ролик. Да?